Ирана Хасан Рухани вчера объявил, что подпишет соглашение по ограничению ядерной программы своей страны только после отмены всех санкций. Шикардос. Ну его зовут. Я не особо сам впечатлительный. Мне что Испания, что в Рамонь поехал. Я особо не удивляюсь. Вот. А они хотят, есть возможность, плавать будут, они там жить не будут. Я видел. Ой, Опять погоны полетели у него. Людям помогать надо. Имейте это в виду. Информация предоставлена аналитическим центром Яндекс.Пробки. Знаете толк в успешных сделках? Мы знаем толк в роскошных автомобилях. Именно поэтому нам есть что вам предложить. Только в апреле впечатляющие условия на приобретение BMW 7 серии. Специальное кредитное предложение без переплаты. Бонус по программе трейдинг и каска в подарок. За день. Там они. Они могут... Нахуй. Вот твою мать, ни хера себе, блядь. Охренеть. 哦，不，你这个。 Охренеть. 哦， Охренеть. 这个。
Мамочка, Дебил, сука. с кем он? С автобусом вон там. Автобусом, что Да ли? схуя нас с машины страховать. Господи. Очень часто я сейчас потею, мокрая, вонючая. Прям на наших глазах. Да, я все заснял. Ебать нахуй. Охуенно, блядь. Вот я тебе такую тарелочку. Можно Это, посмотреть, да? посмотри, конечно. Невелика, конечно. Чё, большая? Мне из Чехии привезли вот такусенькую. Да. Я даже не знаю, как ее вешать, если честно. О, нифига. Это что произошло? Задницу зарядил. Авария. На девятку. Я видела только, как ее начала отводить. Мамочка. Бахнул, ничего так. А Всё, он парни типа вылезли. остановился резко, да? Так там? этот гнал, этот меня, дурачок, обогнал. Болтушку мне все-таки прихватишь? Боже, боже, боже! Он живой? Да, с ним все в порядке. Саш, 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 Саш! Ой. Опа.
А, не должен был, кстати, положили поворачивать. Внимание! Впереди камера фиксации скорости. А что, это он плохо, что ли? Мне кажется, ему плохо. Он плохо, он съебывается. Поднял. Эх, вот это да! Авария прямо у меня на глазах. Пши, блин. Это что было? Блин, бать, мы кое-то маму сбили. Идиот, блядь. Куда нахуй? Они задолженности. В большей мере это относится к социальным категориям. Например, один из заявителей... Объехали. Смотри, там никакой. Есть! Пидора! Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Сука, ёбаный гандон, блядь! Весной как раз отдел уже девчонки одной дала. Ладно, Ты дурак? ай, блядь, сука! Блядь, пидорас. Потише, потише. Потише, тормози!
твою мать, сука, пидорас, блядь. Опа, что произошло-то? Блядь!